снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава. Орбитами, путями неизвитыми, прошит метеоритами простор. Оправдан риск и мужество, космическая музыка, вплывает в деловой наш разговор. Какой-то дымки матовой, земля в иллюминаторе, вечерняя ранняя заря. А сын грустит о матери, а сын грустит о матери, ждет сына мать, а сыновей земля. Желаю. Здравствуйте. С прошедшим праздником вас. Вас также. Что ж вы нарушили? Знак опять, да? Нет, там знака нет, ну просто как бы это. У нас так бордюры не ремонтируют, да еще их добивают на машину. А, я понял. Просто как бы встали бы сразу, я вот и захотел замечать. Да вот... Переставьте там машину, вот поставьте. Да я понял. Одностороннее движение как бы никому не мешали. Я не стал мешать там, потому что сейчас грузовик проезжал, уже второй раз, магнитовский. Думал, встану сюда, вроде и детям не мешаю, и этот. Как бы... получилось это. Но я понял, хорошо, Все, я отъехал. Ладно, давайте. Не нарушайте, а то уже да не, второй раз попадаете. Здравствуйте. Знаете, что вы нарушаете? Чем? Остановка запрещена в этом месте. Знак есть там? Да, знак 327. У меня маячков нет, дежурный часть. Ну понятно, вон кармашки есть, смотрите, вон я припарковался вон там. Туда вот ехать? Ну, конечно, нарушаете. Как были маячки, включили бы, и все нормально Я было. понимаю, но она не предусмотрена. Ну, тогда и как бы нарушать не надо. Ну а там знак этот стоит, я вот сколько смотрю, даже смотрел по сайтам, поэтому он как-то, когда остановка там была, он как поставили, про него, видать, забыли. Ну, он стоит, есть, поэтому, например, если знаки стоят, да, я где-то пишу, чтобы там убрали, если лишние. Где-то нет, пишу, чтобы поставили, я например. Понял. Не только я это должен делать, это, конечно, наши сотрудники должны, ГИБДД и администрация за этим всем смотреть. Я им говорил, этим ГИБДД, которые ездят. Ну, что, вас не наказали, ничего? Да нет пока, номер-то есть, не знаю. Не, ну я понял, я-то не писал за это. Да за нет. других-то написал, за вас я не писал. Да Потому что как бы взяли, убрали, я понимаю. отреагировали. Да я смотрю, идете, думаю, наверное, там знак стоит, наверное, я просмотрел, думаю, отъеду все-таки на всякий случай. Нет, все нормально. Ладно, не нарушайте, ладно, до свидания.